Альба! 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 На сегодняшний момент я от лица депутатов присутствующих здесь и в очередной раз хочу ее заявить. Нам непонятно, почему некоторые члены комиссии голосовали, но, на наш взгляд, не совсем в рамках, рамках закона, морали и Члены комиссии. Наконец... А, в том числе, да, мы несем определенную ответственность за этих людей. Но мы вы могли видеть, что еще на прошлой неделе оба наших члена поддерживали жалобы, которые выносились или вносились пан. на тех же правовых основаниях.

а потом Майпа! живите в Кривом роде и получайте дивиденды Майпа! от сограждан. меня дайте дайте пожалуйста, вы выходите. Вы вы выходите! Выходите. Вы Дайте вот Давайте Давайте что здесь не нарушение закона да. и, возможно, уголовно. Мы не, не имеем права нарушать презумпцию невиновности. Но, наконец-то, здесь мы услышали в комиссии, что если есть основания предполагать, что есть, и и предполагать, и что что есть состав преступления, преступления эти а материалы а надо передать, что Мы Я на самом деле надо было передавать еще сразу. Я, Я такого не раз. говорил. они были установлены. И, конечно же, только суд может узнать, виновен или невиновен. Но для того, чтобы ситуация не накалялась, для того, чтобы в городе было все спокойно, с чем соглашаются все, но в рамках закона эти материалы надо передать правоохранительным органом. Пока не рассмотрена последняя жалоба, пока не закончено рассмотрение исков в суде, мы понимаем, что остается напряженность. Мы понимаем, что юридически на ряд вопросов ответов нет. Это некорректно, это незаконно. А касаемо обвинений того, что допущены какие-то ошибки процедуры, Верховная Рада наконец-то обратила наше внимание, что есть в том числе нормы международного права, европейского, куда мы стремимся, к высоким идеалам. И вполне возможно допускать процедуру ЭДХОК для того, чтобы достичь высшего блага. Никто не говорит признать заклеймить позором отдельного человека с позиции которого мы не согласны абсолютно отдельная мысль но если мы не поставим точку в законный способ не проверим и не убедимся что есть нарушение закона либо его нет ситуация будет не завершена Поэтому у нас постоянно будут правовые проблемы. Наша позиция, жалобы должны быть рассмотрены, суды должны завершиться, необходимо поставить точку в рамках закона. Пока этого нет, собирать сессии, проводить какие-то резкие, неправильные, на наш взгляд, ни политические, ни юридические действия является и некорректным, и спорным с точки зрения закона. Мы свою позицию не меняли, не меняем. Естественно, определенные выводы по отношению отдельных членов комиссии, которые, к сожалению, имели уже отношение к нашей политической силе, мы сделали. Но вы видите, что, к сожалению, не идеальной правовой системой воспользовались и наши оппоненты, которые специально затягивали ситуацию, специально использовали момент, сложный момент замены таких лиц. Поэтому сделать быстро работу над ошибками мы не смогли. Но мы будем ее делать и будем делать все возможное для того, чтобы и наши соратники по демократическому лагерю достигли справедливости. Это общая позиция наших Жить по закону.